Привет, привет алгебраистам. Сегодня уравнение аж самого Кембриджа. Ну, там обычно дается к одной задаче несколько заданий, и вот требуется найти корни этого уравнения, то есть решить уравнение, избавиться от иррациональности в знаменателе, если она, конечно, получится. Определите, какому целочисленному промежутку принадлежит корень, ну или там два корня, если они будут. Ну, скорее всего, корень один, судя по условию задачи. Ну, что мы будем делать? Давайте избавимся от знаменателя, умножим обе части уравнения на 3. Получим 3х в кубе плюс 3х в квадрате плюс 3х равно минус единице. Ну, минус единичку перенесем, получим в стандартном виде уравнение третьей степени. 3х в квадрате плюс 3х плюс 1 равно нулю. Что делать дальше? Если есть какой-то целый корень или целочисленный корень, то вот свободный член должен делиться на него. Ну, а делители свободного члена плюс-минус 1, подставив плюс 1, минус 1, убеждаемся, что они не являются корнями. Значит, целых корней нет. Что же делать дальше? Я поступлю так. Я разобью 3х в кубе на два слагаемых. Х в кубе и плюс 2х в кубе. Вот х в кубе оставлю в левой части, чтобы получить какой-то красивый вид в этой левой части. А 2х в кубе перенесу в правую часть с противоположным знаком. Вот, получу равносильное уравнение. Ничего не изменилось. Все. Но присмотревшись к левой части уравнения, я могу заметить одну замечательную формулу, которую, вообще говоря, раньше изучали в 7 классе. Теперь вряд ли ее изучают. Это куб суммы двух чисел. То есть а плюс b в кубе равно кубу первого числа плюс утроенное произведение квадрата первого числа на второе плюс утроенное произведение первого числа на квадрат второго и плюс куб второго числа. Вот такой частный случай бинома Ньютона. Хорошо. Давайте преобразуем тогда левую часть, потому что здесь можно заметить куб первого числа, утроенное произведение квадрата первого числа на второе, утроенное произведение первого числа на квадрат второго и куб второго числа. Можно сдать даже здесь возле единички поставить показатель 3. Вот посмотрите, что получается. Х плюс единица в кубе – это и есть левая часть. Куб первого числа плюс утроенное произведение квадрата первого на второе, плюс утроенное произведение первого числа на квадрат второго и плюс куб второго числа. Все законно. Это равно минус 2х в кубе. Ну, что осталось сделать? Ну, извлечь кубический корень из обеих частей этого уравнения. Функция корень кубический из х монотонно возрастающая, поэтому никаких здесь проблем быть не может. Кубический корень извлекаем, это уже старшие классы, это 10 класс. Плюс, ну и что получается у нас? У нас получается в левой части х плюс 1, а в правой я вынесу минус, вынесу х, и останется корень кубический из 2. Теперь осталось выразить х. Перенесу в левую часть х корень кубический из 2, единичку перенесу в правую часть, вынесу х за скобки, единица плюс корень кубический из 2 равно минус единице, и получу вот такой ответ. Он не такой красивый, как нам хотелось бы, но тем не менее это ответ на вопрос задачи. Это корень, единственный корень этого уравнения. Вот он, мы нашли его. Ну, здорово. Задание номер один решено. Теперь избавиться от иррациональности нужно в знаменателе. Ну хорошо, давайте попробуем избавиться. Избавляться хорошо, когда в знаменателе квадратный корень, а у нас там кубический. Что же делать нам в этом замечательном случае? А? Здесь нам понадобится еще одна формула. Какая? Суммы кубов двух чисел. Вот сейчас я ее запишу. А куб плюс b куб, она тоже изучается в 7 классе. Сумма кубов двух чисел равна произведению суммы этих чисел на неполный квадрат разности этих чисел. Неполный, потому что без двойки. Не удвоенное произведение, а просто произведение. Плюс b в квадрате. Все, это формула номер 2. И вот я домножу числитель и знаменатель
нашей дроби на неполный квадрат разности. Буду считать, что это сумма чисел, и домножу на неполный квадрат разности. Вот напишу так, чтобы было все всем понятно. Единица плюс корень кубический из 2, вот домножаю. Это квадрат первого числа минус произведение первого числа на второе и плюс квадрат второго числа. Но по свойству корня корень кубический из 2 в квадрате равно корню кубическому из 2 в квадрате. Это будет корень кубический из 4. Будет корень кубический из 4. Ну и числитель я должен домножить, чтобы ничего не изменилось, на этот же множитель. Вот так. Все, теперь ничего не изменилось, но только в знаменателе у нас появилась уже, согласно формуле 2, сумма кубов. Это будет единица в кубе плюс корень кубический из 2 в кубе. Ну, а числитель останется без изменения. Плюс корень кубический из 4. Ну, что дает нам сумма кубов в знаменателе? 1 плюс 2. 1 плюс 2 – это 3. Это 3. Ну, а минус я занесу в числитель. И тогда в числителе получится корень кубический из 2 минус корень кубический из 4 и минус единица. Ну вот мы сделали то, что требуется. По пункту 2 мы избавились от иррациональности в знаменателе. Ну и вам, в качестве домашнего задания, требуется определить, какому целочисленному промежутку принадлежит этот корень. Ну, допустим, от 2 до 3, от 5 до 7, от минус 2 до минус 3, без калькулятора, используя только свойства корня кубического из x. Ну что ж, если ролик вам понравился, поставьте лайк, потому что алгоритмы YouTube сегодня странные, они иногда не замечают наши красивые задачи, ваши красивые идеи, красивые решения. Давайте с ними бороться вместе. Я с вами прощаюсь. До новых встреч. С вами был Валерий Казаков. Пока.